Евангелие от Марка. Евангелие от Марка, 14 глава. Евангелие от Марка, 14 глава, с 54 стиха. Или с какого я сказал? 53 стиха. И привели Иисуса к первосвященнику, и собрались к нему все первосвященники, и старейшины, и книжники. Петр издали следовал за ним, даже внутри двора первосвященникова, и сидел со служителями, и грелся у огня. Первосвященники же и весь Синедрион искали свидетельства на Иисуса, чтобы предать его смерти, и не находили. Ибо многие лжесвидетельствовали на него, но свидетельства сии не были достаточны. И некоторые, ставшие лжесвидетельствовали против него и говорили: мы слышали, как он говорил. О чем-то это вам напоминает, да? Все уже есть в Библии. Мы слышали, как он говорил: я разрушу храм сей рукотворный, и через 3 дня воздвину другой не рукотворный. Но и такое свидетельство их не было достаточно. Тогда первосвященник стал посреди и спросил Иисуса: что ты ничего не отвечаешь? Что они против тебя свидетельствуют? Но он молчал и не отвечал ничего. Опять первосвященник спросил его и сказал ему: ты ли Христос, Сын Благословенного? Иисус сказал: я. И вы узрите Сына Человеческого, сидящего одесную силы и грядущего на облаках небесных. Тогда первосвященник разодрал одежды свои, сказал: на что еще нам свидетели? Вы слышали богохульство? Как вам кажется, они же все признали его повинным смерти. И некоторые начали плевать на него, и, закрывая ему лице, ударять его и говорить ему: прореки. И слуги били его по ланитам. Потрясающая история. И потрясающее сходство с нашими действительностями. Весь мир сегодня православный отмечает праздник Пасхи, отмечают праздник жизни, смерти и воскресения Иисуса Христа. Но, к сожалению, об этом вспоминается чаще всего в религиозном виде. Напоминают нам то, что Иисус для нас сделал. Но Иисус уже воскрес во всех нас. Итак, зачем тогда вспоминать Пасху? Пасху нужно вспоминать хотя бы, чтобы задать себе вопрос: для чего нет? Не надо добавить это микрофон, надо опять ниже сделал. Я специально низко говорил, а потом будет громко, то не переживайте за меня. Только сделайте как было. Пасху нужно вспоминать хотя бы для того, чтобы мы могли себе задавать 2 вопроса. Когда мы читаем историю, как Иисус прошел это испытание, мы задаем себе первый вопрос: что Бог хочет мне показать о себе? Что Бог хочет нам показать о себе? То, что Сын Божий вынужден пройти такое унижение,
посрамление, жертву. Что Бог хочет нам сказать о себе? Какие качества свои Он хотел бы нам открыть? Что Он о себе хочет нам сказать? Почему Он этого не остановил и так далее? Второй вопрос. Зачем Он это все описал в Библии? Почему Он это здесь фиксировал? Значит, Он хочет говорить нам тоже еще что-то. Не только о себе, но и о нас. Что Иисус желает сказать не о себе, нам о себе, о нас. Что Он хотел бы нам сказать о себе. Первый вопрос. Пастор, вроде бы не те есть на сцене. Первый вопрос. Что Он хочет нам сказать о себе? Второй вопрос. Что Он хочет нам сказать о себе? О нас. Когда мы считаем, я бы хотел начать с второго вопроса и больше на это делать ударение. Почему? По-быстрому можно сказать на первый вопрос, что Он хочет сказать о себе, о Боге. Он хочет нам сказать, что Его любовь настолько велика, что Он даже на это пойдет или пошел ради нас. Он любит нас. Любовь заставила Его висеть на кресте. Второе, что Он хочет нам сказать о себе, о Боге, несмотря на то, что у Него была власть и возможность остановить это издевательство и оскорбление над собой, потому что Сын Божий тоже есть Бог, Он сейчас Божество, да? Он не остановил посрамление. И это нам должно что-то сказать о нас. Несмотря на то, что у Бога есть власть и возможность, но Он сознательно не будет останавливать все неприятности, которые идут на наш адрес тоже. Потому что Он свои неприятности не избежал, не остановил, не использовал свою власть и возможность, чтобы себя оградить от своих проблем. Значит, Он это не сможет делать в отношении нас тоже. Если даже в отношении своему Сыну Иисуса Христа Он не смог остановить неприятности и проблемы, значит, Бог рассматривает проблемы и неприятности как часть жизни, как естественное развитие событий. Потому что эти неприятности и проблемы, неважно, насколько оно болючее и неприятно, Бог все-таки смог видеть победу в этой неприятности. То есть Бог допускает неприятности и проблемы, потому что Он видит, что оно послужит ко благу, послужит ко благу, принесет добро в конце концов. Поэтому Бог допустил, чтобы Иисус пошел на крест, потому что Бог видит, что после креста будет воскресение. И это воскресение мы отмечаем сегодня. После креста будет воскресение. После креста будет воскресение. И в жизни всех нас тоже, после нашего распятия, будет воскресение. То есть Бог знает, что Он делает. Победа будет в конце. То есть, что же Он говорит нам о нас? Что Он говорит нам о нас? Что Он хочет нам сказать? Первое, то, что мы должны понять, это то, что Бог желает нам показать пример, как следует нам пройти или проходить проблемы и неприятности. Иисус показал нам в своей жизни пример того, как следует бы нам с вами тоже проходить проблемы. Допустим, как мы это видим. Давай, ты будешь Иисусом. Давай я тебе покажу. Ты какой-то робкий. Давай, ты подойди сюда.
Ты будешь Иисусом. Значит, он не хочет Иисусом быть, а ты справился с проблемой. Значит, у Бога есть планы от А до Я. Планы развития жизни, планы развития жизни каждого человека. И на твою жизнь тоже у Бога есть уже все расписано. До того, как мы даже пустили сюда на землю, до того, как Бог нас сюда привел в землю, Он уже имел планы. Какая жизнь наша будет, как она будет складываться. И Бог в курсе об этом плане. И теперь Бог, зная твою жизнь, в этом плане есть моменты, определенные моменты, когда будут неприятности. И Бог это знает. Так же, как и в жизни Иисуса. Вот, скажем, что ты Иисус, и в жизни Иисуса Бог предусмотрел в этом плане, в том числе и крест. Так? Как Иисус проходит это его испытание? Он, видя, что ему надо идти на крест, он не говорит, что давай я убегу куда-то. Он мужественно идет на ответственно, мужественно идет на поприще его, на его поприще. Вы знаете, что мы делаем зачастую? Чаще всего мы, когда видим перед собой неприятности, вы знаете, что мы хотим делать? Мы начинаем искать всеми способами, правдами и неправдами. Как что? Избежать. Как обойти наши неприятности. Мало кто стремится идти на свой крест. А Иисус, что Он сказал, даже когда его пытались остановить, и его пытались уговаривать, чтобы он не шел на крест, что Он сказал, нет, я пойду, потому что он даже наоборот ругал и запрещал тем, которые ему хотели помешать. Потому что он понял, что чтобы быть мужчиной, человеком, чтобы быть личностью, ему нужно стать и брать ответственность за свое поприще. Ему нельзя как мы говорим, уюлить или как мы говорим? Юлить. Нет, я хотел другое сказать. Да, нельзя как-то манипулировать, избежать. Нельзя как-то обойти свою судьбу или попытаться строить свою жизнь без проблем. Нужно иногда мужественно идти на проблему. Иисус – это первый урок. Братья и сестры, будьте достаточно ответственны, чтобы идти лицо к лицу против своих проблем. Лучше научитесь, Бог учит нас научиться стоять твердо, смотреть лицо в лицо в обстоятельства и сказать, либо ты, либо я, либо он, либо мне, кто кого. Все, я иду против. Вы знаете, как люди делают в жизни? Когда ситуация перед ними, не давайте договоримся. И это разрушает человечность в человеке. Это разрушает в человеке достоинство. Я на дне, допустим, вчера, был на конференции, где T.D. Jakes проповедует. И я видел одного человека из другой церкви, который, когда проблемы эти все начались, один из людей, который пошел и написал заявление, против меня. И он в шоке, он меня видел и начинает убегать. А я пошел к нему и говорю, эй, он убегает, я tell him understand, но не могу сказать. Привет. Праведник всегда смел, как лев. Но человек, который раньше, это человек, который раньше со мной дружил, хорошие отношения, сейчас он уже не может. И я хочу идти к нему, а он убегает. Почему? Потому что он принцип. Вы помните, кто сделал в четверг? Я проповедую о принципах. Он пошел против совести. Он пошел против истины.
он пошел против совести, против принципа. И что происходит? А я знаю, что он не спит по ночам, а я сплю по ночам. Я сплю по ночам, потому что это он на меня свидетельствовал, как Иисуса сейчас. О чем речь идет? Почему люди делают такие? Потому что они видят, что проблема пришла. И когда проблема приходит, вы знаете, что большинство людей делают? 90%. Они правдами, неправдами хотят решить эту проблему, этот вопрос. И даже готовы сделать кого угодно виноватого, кроме себя. Вот, допустим, на дне, моя бета-сестра здесь есть у меня. Я с одной сестрой разговариваю. Я говорю, вы давно ходите в церковь? Да. Что-то я вас не видел какое-то время. Вы перестали ходить в церковь. Говорю, пастор, как вы знаете? Вы все знаете? Я говорю, потому что я чувствую, я вижу людей. Если я вас знаю, перестали. Она говорит, да, я выбила из церкви на 1,5 года. 1,5 года не ходила в церковь. Я говорю, куда вы ходили? В другую церковь. А почему вы пришли обратно? А потому что, у меня была такая история. Я говорю, какая история? Он говорит, какой-то парень в церкви не так на меня смотрел. Не так на меня смотрел. Теперь он уже уехал в другой город, поэтому я вернулась в церковь. Я говорю, стоп. Парень не так смотрел на вас. Это что? Любовь. Она говорит, я тоже, я так думаю. Я говорю, не. Скорее всего, может быть, это вы неправильно смотрели на него. Она говорит, в принципе, да. А я говорю, а он что, знал, что вы влюбились в него? Он, наверное, не знал, или он не хочет. Незаимная любовь, как бы, незаимная. То есть он не знал, получается, он на вас смотрел, причем же он не знал. Видите, как люди дают оправдание, как люди рассказывают, да? Извращают, перекручивают ситуацию. То есть, потому что она сейчас пастором говорит, и говорит, я ушла из церкви, потому что что-то не так на меня смотрит. А оказывается, тот человек даже не в курсе, что и место даже у него не было. И когда уже разговор пошел, оказывается, что сестра не так смотрела на брата и влюбилась в этого брата, да? А он не обращает внимания. Получается, что сестра страдает. Сестра страдает, что как это так? И она уже не может ходить в церковь, потому что только о нем, только его и видит, Иисуса уже не видит, только сестру, брата видит и все. И чтобы себя спасти в Боге, она правильное решение приняла. Ушла, чтобы не попадать в искушение. Но зачем? Почему это не говорит, как и есть? Что, да, была моя проблема, влюбилась в какого-то брата, который это самое, чтобы не было неприятно, я ушла. Но вы знаете, как люди... Нет, это не я смотрел, не, я святая. Когда проблема, мало кто может смотреть прямо проблему в лицо. Вы не просто за сестру это говорите, кто-то сейчас смотрит и думает, это такая сестра, такая, я не такой. Нет, задавайте себе вопрос. Когда вам задают вопросы в лоб, и вы знаете, что это пахнет неприятность. Чаще всего, что вы делаете? Если я отвечу, как оно есть, я не попадусь. Что вы начинаете делать? Юлить. Вот это слово я искал. Юлить. Начинаете. В принципе, это не я поднял трубку, это жена подняла трубку, или кто-то, меня не было дома, я не помню. И чаще всего мы ищем, на кого бы это свалить это дело. Особенно если кто-то был рядом. Особенно если кто-то был рядом. Вот мы тоже на дне говорили с одним человеком и говорит, как это так? Я ушел из церкви, потому что пастор Сандей неправду говорит. Он же сделал рекламу для King's Capital. А говорит, что он не делал рекламу.
Как это так? Я сам был в зале, когда эти ребята выступили на сцене. И говорит, а этот человек, который говорит, тоже сам выступил на сцене. Тоді, если он говорит, что это реклама, то ему тоже сделали рекламу. То есть, но я задаю вопрос, я говорю, а что пастор говорил? Не, пастор говорит, что вы даете страховку или не даете страховку, где гарантия и так далее. Я говорю, это как называется реклама? А то, что, пастор, как вы объясните, что они все равно вышли на сцену? Я говорю, а кто в церкви посольства будет не выходит на сцену? А? Кому в посольство будет не предоставляю возможности делать то, что говорит, делать то, что говорит о том, что он делает. Я говорю, а ты, кто тебя знал еще 5 лет тому назад? Никто не знал. Но благодаря тому, что тебе тоже предоставляли сцену, ты говорил, ты теперь кто-то. И теперь, что плохо, что пастор и церковь дает возможность всем подняться, и когда у кого-то не получилось, значит, не человек, который принял решение, виноват. А виноват тот, который дал возможность высказаться. Красота, да? Это то же самое, как одна сестра у нас была такая ситуация. Она начала жаловаться, написала по интернету, но пастор Сандей загубил мою жизнь и так далее. Я говорю, что я сделал? Оказывается, она начала писать. Я пришла в церковь 10 лет тому назад. Мне было 20 лет. И тогда проповедовала в церкви, что не встречайтесь. Не встречайтесь. Не губите, не теряйте девственность и так далее, и так далее. Вот теперь мне уже 30 лет, и я не замужем. Пастор Сандей загубил мою жизнь. То есть, у людей проблемы, они не могут смотреть прямо в лицо на эти проблемы и говорить, я беру ответственность, это моя проблема. Позиции. Это то, что Иисус учит нас, первый пункт. Он видит перед собой крест. У него была возможность уйти, или как того, юлить. У него была возможность юлить. Но он нет, человек как человек, личность. И он не просто, чтобы мы восхищались и мы сказали, Иисус, ты герой. Не для этого об этом рассказывается в Библии, об этом говорится. Но для того, чтобы мы стали личностями, людьми, как и он. Чтобы мы могли, как он же, последовать его примером и сказать, если у меня в жизни появятся такие трудности и будут моменты решения, я не буду юлить, я не буду, предателем, я не буду, тем, которые указывая на других людей пальцем. Я, наоборот, буду личностью. Я буду идти ответственно, лицо к лицу против этого обстоятельства и моих вопросов. Я беру ответственность за мою проблему. Это похоже на тех, которые пошли, писали заявление по поводу того, что пастор заставлял нас продавать квартиры и нести деньги именно в King's Capital. Красота, да? Да. А кто из вас знает, чего стоит, чтобы получить кредит? Кто когда-нибудь получал кредит? Какой это труд? Чтобы получить кредит, это надо столько справок получить. Те, которые даже липовые находят пути сделать. Столько надо пройти, уговаривать банки, чтобы получить. Это что, пастор тебе возил за руку и через эти все справки? Молодец.
Хотя же это тоже неправда. То есть люди начинают идти против совести. Никогда в жизни не скажет, что они слышали, что пастор Сандей сказал, иди прорекватуру именно в Кингс капиталисты. Но люди даже готовы идти на ложь. Почему? Это то, что Иисус учит нас. Он даже имел возможность не идти на крест, не идти в Иерусалим. Без ложи, то есть без лжи. То есть другие ему даже условия уже припали. Он мог сказать, это же, помните, село, это деревня, это его не пропустили, и им их препятствовали, чтобы они не прошли. Он бы сказал, нет, Господи, не попадаю в Иерусалим, потому что вот селяне блокировали мне дорогу. То есть без лжи. Это правда была. Но когда мы сталкиваемся с проблемой, некоторые даже не то, что находят легальные способы скрыть свою ответственность, они даже находят нелегальные способы, чтобы наоборот избежать ответственности. Братья и сестры, мой вопрос к вам тоже лобовой. Что вы сделаете, если вам придется смотреть правду в глаза и взять ответственность за ваши ситуации, ваши проблемы? Будете, я услышал, я то слышал, кто-то сказал. Нет, что ты знаешь? Правду. Иисус, вот крест, вот Иерусалим. У тебя есть возможность юлить, отойти в сторону, обыграть это дело, манипулировать. Как мы себя поведем? Вот один урок Пасхи. Иисус взял ответственность за боли свои, за позор свой, за безответственность свой, за страдание свое. Но он взял ответственность за него. И пошел. Даже если это несправедливо. Первый урок. Братья и сестры, если мы будем личностями, давайте будем брать ответственность за свои поступки. Вот Иисус, красавец. Пятьдесят третий стих. Марка, 14 глава, 53 стих. И привели Иисуса кому? Первосвященнику. Кому привели? Кому привели? Первосвященнику. Скажите, первосвященник. Не слышу. Не слышу. Они привели его к первосвященнику и собрались к нему все первосвященники и старейшины и книжники. Второй урок для нас. Как бы это ни прискорбно было, Иисуса распяли религиозные люди, братья, верующие, так называемые. Но верующие, которые себя называют праведниками. То есть мы праведники. То есть мы его распяли, потому что он заблуждается. То есть Иисуса распяли те, которые хотели угодить Богу. Которые хотели быть праведниками. Которые хотели все правильно сделать. Они не были злыми людьми. Они не были против. Они не были бандиты. Это не мафия. Они не были ужасными людьми. Они были праведными, только слишком праведными. Потому что он не вписался в их мышление, их представление о праведности. Он не праведник. И раз он не вписывается в нашу картину
a праведности, он виновен, он виноват, он грешник. И с ним надо разобраться. Не Бог должен разобраться, но мы должны поставить все на место. Братья и сестры, напишите это себе. Урок здесь, что Господи, не дай Бог мне, нам оказаться на этом месте. Чтобы наши с вами попытки быть праведными и быть святыми не толкнуло нас до того, что мы уже становимся судьями над другими Божьими рабами. Помните, как написано римлянам? Тот ты, чтобы судить кого? Чужого раба. Но религиозные люди, они забивают это. Религиозные люди, они как раз начинают брать на себе ответственность судить тех других людей, кого они видят, что не подходят себе им. Пусть наша с вами праведность не сделает нас убийцами. Самоправедность превращает человека в убийцами. Не надо осуждать братьев, которые нас сейчас накинули. Надо молиться за всех. Надо молиться за братьев, надо молиться за все другие церкви. И не надо их осуждать. Но важно, чтобы мы не повторяли их ошибки. Вы поняли, да, суть? Чтобы мы не повторяли их ошибки. Чтобы мы не стали других убивать, других осуждать, потому что мы считаем, что мы более праведны. Если мы более праведны, то Бог судья. Вообще никто не знает, кто более праведный. Только Бог знает на самом деле. Только Богу известно, кто более праведный. То есть, к чему этот урок? Этот урок заключен в том, что самоправедность, уверенность в своей правоте и в своей праведности может сделать человека убийцем. Когда человек начинает уповаться на то, что я прав, это я все правильно делаю, вот он неправильно делает, из-за этого они стали человека убийца. Они не только человека убили, они убили царя жизни, они убили Сына Божьего, они Бога самого распяли. Из-за того, что они хотели угодить тому же самому Богу. Они же хотели Богу угодить, они думали, что они Богу служат. И это происходит и сейчас тоже. Это происходит каждый день подобная ситуация. Люди, которые хорошие, люди, которые праведные, люди, которые религиозные, люди, которые верующие, хотя в ревности своей Богу угодить, Богу служить, уже сами не замешают, когда они уже распинают этого же Бога. Они сами уже не замешают, когда они уже идут против самого Бога. Поэтому в этой церкви мы никогда не проповедуем против других церквей. Мы не проповедуем против православных, не проповедуем против католиков, не проповедуем против баптистов, харизматов или других людей. Нет, это принцип. Мы благословляем только других людей. Аминь. И то же самое с вас. Особенно, когда это с нами уже произошло. Вы же в курсе, да, что другие церкви сейчас говорят о пасторстве Божьем, о пасторе Сандей. То есть люди сами, даже, то есть религия ослепляет людей. Люди сами уже не понимают, что это тот же самый Пасха. Вот это урок Пасхи, второй урок Пасхи. Второй урок Пасхи, это не только в том, что Иисуса распяли, Он воскрес. Нет, процесс надо анализировать. А почему Он был распят вообще-то? Потому что люди, которые хотели быть праведниками, люди, которые были религиозные, люди, которые хотели угодить Богу, его убили. Религия приводит к убийству. Желание быть самоправедным, утвердить себя праведным, оно уничтожает другого человека. Мы не должны стать такими. А это убило Иисуса. Если это убило Иисуса, то это стоит обращать внимание. Если вот эта ошибка самоправедности распяла царя царей, то это серьезнейший урок
которые мы с вами не должны повторять. Самоправедность уничтожает Божью правду. Самоправедность убивает Божьи замыслы. Самоправедность, оно идет против Божьих планов. Поэтому написано, что если, братья мои, Галатам 6 глава, если вы видите кого-то, кто заблуждается и так далее, он говорит, что исправляйте такие духи смирения и кротости, чтобы сами не падали в это же осуждение, чтобы самим не оказались же крайними. Потому что нельзя судить в любой, какое бы исправление ни сделал, ты не должен это делать в позиции суда. Не судите, чтобы не быть судимы. И кто ты такой, чтобы судить чужого раба? Первосвященники убили Иисуса. 56 стих. 55 стиха. Первосвященники же и весь Синедрион искали свидетельства. Видите, что происходит? Свидетельства на Иисуса, чтобы предать его смерти, и не находили. То есть всегда дьявол еще не изменился. Он всегда ищет, чтобы кто-то говорил против кого-то. Вот свидетельства. Дьявол распял Иисуса через чьи-то слова. Через чьи-то слова. Ибо многие лжесвидетельствовали. Я вам скажу, что пока я сам не попал в эту ситуацию, я никогда не замечал эти вещи. Уроки Пасха, это Пасха для меня особенная, потому что я начал все видеть. Потому что я никогда не замечал, никогда не проповедовал об этом. Потому что, но когда я сам туда попал, с Иисусом это уже было один к одному. Слова, необдуманные слова, какие-то легкомысленности, убила царя царей. Ибо многие лжесвидетельствовали на него. Я думал, Боже мой, чего я расстраиваюсь? Что какие-то на меня тоже нашли, те, которые лжесвидетельствовали против меня. Кто я такой, чего я расстраиваюсь? Оказывается, что они меня поставили в хорошую компанию. Я попал в хорошую компанию. Бог меня решил почтить. Но Бог там меня почитает, но урок в другом. Чтобы мы с вами не стали теми, чьи дьявол, что оружие в руки дьявола, теми, чьи свидетельства, чьи слова необдуманные какие-то, чьи свидетельства будет убить праведника, убивать праведника Иисуса. Вот слова, через чьи-то необдуманные слова, или не какие-то свидетельства, какие-то слова убила Иисуса, чьи-то слова. Я думаю, Боже мой, я сам виноват в этом. Потому что мы постоянно говорим, осуждаем людей, говорим, и мы даже не знаем, насколько эти слова могут идти, и насколько урон эти слова могут причинить других людей. Я знаю людей, которые отпали от Бога из-за того, что кто-то написал какую-то статью, или какой-то пастор у себя в церкви проповедовал то, что он не знает, то, что неправда. Кто-то поверил и ушли от Бога. И они, может быть, пойдут в ад из-за того, что кто-то распространяет какую-то ложь, неправду. Кто будет ответственный потом за это? Кто ответит за это? Он ответит, потому что это его слова принесло смерть, жизнь другого человека. Почему написано, что не желайте, немногие из вас должны желать стать учителями, потому что он будет наказан жестче всех. Слова убила Иисуса. Свидетельства каких-то людей, которые, чего-то там, я слышал. Может быть, даже не дали ему деньги свидетельствовать. Может быть, просто он слышал, кто-то сказал. И он это подхватил и начал сам это повторять. Вроде бы, я слышал. Вот это слова, которые он слышал и передал дальше, стали поводом, чтобы убить Иисуса. Братья и сестры, проверьте себя.
И я знаю, что сейчас, в этой ситуации, в которой церковь проходит испытание, ко мне каждую неделю кто-то подходит ко мне. И вы знаете, что говорят? Начинают говорить на друг друга. Пастор, будьте осторожны от этого человека. Пастор, посмотрите на него, он против вас. Пастор, но осторожно от этого. Откуда ты знаешь? Кто-то сказал. Я слышал. То есть мы становимся братоубийствами прямо внутри церкви. Дух осуждения начинает идти и ходить по церкви, поражает. И мы даже не знаем. Потому что два позиции. Я хочу быть праведный того, и поэтому я на него говорю, как за Иисуса сейчас. Второе, я говорю то, что может быть не всегда факт. И я не знаю, что это может уничтожить другого человека. Братья и сестры, пусть этот урок Пасхи откроется нам, чтобы мы не стали братоубийствами. Люди становятся братоубийствами, потому что они считают, что они праведнее других. Люди становятся братоубийствами, потому что они говорят неправду. То, что они не проверены, то, что они не знают на других. Слова убили Иисуса. Слова убили Иисуса. Некоторые из нас, мы думаем, что мы такие праведные. Но на самом деле Бог видит нас как брата-убийца. Через наши слова. Поэтому смотрите, чтобы вы не говорили негативно на других людей. Через эту ситуацию, да, я очень много чего научился. Вы знаете, есть в МВД такое понятие, как очные ставки. Да, вы слышали, да? Вы знаете, меня, Луценко и МВД судят сейчас именно по одной принципу. Вот, они сделали очные ставки. Что вы говорили на него, да? Что он что-то сделал. Он говорит, подойдите сюда. Вы лично слышали? Он говорит, нет, я не слышал, кто-то сказал. Все очные ставки, которые мне сделали, ну, этот сказал. И ты пошел и написал в милицию. И теперь мои адвокаты говорят, все, кто такие вещи сделали, сами будут теперь отвечать, потому что нельзя. Нельзя то, что ты не знаешь. И я сам чуть-чуть в это не попал. Потому что мне задают вопросы, милиционеры же, они хотят вытянуть из тебя слова. А я привык говорить постоянно, да? И я какой искренний, но ты от искренности это можешь, не дай Бог, попасть. И я начинаю рассказывать, и мой адвокат говорит, стоп, пастор, вам задаю вопрос, вы сказали, кто-то сказал, нет, вы били там лично? Я говорю, нет, кто-то сказал, брат сказал, но лидер сказал, нет, вы не били там, нельзя вам сказать. Если ты сам не бил, не видел, не слышал, ты не имеешь права это повторить. Я говорю, это уже считается лжесвидетельством. Сколько мы тогда с вами лжесвидетельствуем? Я очень много учился. И мне адвокаты говорят, если вы это скажете, вас потом будут цитировать. И вам потом будут говорить, что вы сказали. И я это увидел в этом местописании. Когда у Иисуса спросили, ты ли есть царь иудейский? Он промолчал, вот здесь, это первый раз, второй раз. Третий раз он сказал, нет, вы сказали. Я всегда думал, чего Иисус не мог прямо говорить. Ну, он тоже вроде бы юлит. Но он не юлит, он знает, что разница есть. То, что другие говорят о вас, и то, что вы говорите о себе. Да, посмотрите сюда. Давай сюда. Допустим, если сказали, я спрашивал тебя, говорят, что твое имя Андрей. Говорят, что твое... Даже если твое имя Андрей, пока ты это не сказал, это всего лишь говорят. Поэтому и задают, раз тебе задают вопрос, значит тебя не могут уловить в этом, пока ты сам не скажешь. Непонятно? Непонятно? Но когда ты подтвердишь это, когда ты это скажешь, тогда ты уже виноват. Тогда они уже не будут говорить, что говорят.
Они уже сказал, он сам сказал, что его имя Андрей. Поэтому задают вопросы тебе. Почему написано в Библии, что твоими словами ты будешь осужден, и твоими словами ты будешь оправдан? Это зависит от того, что ты позволяешь говорить. Поэтому, а я не знал, но благодаря этой проблеме я учусь. И когда я прихожу туда, мне говорят, что вы... Почему говорят? Если они говорят, вроде бы уже знают. Нет, но они хотят, чтобы из твоих уст это вышло. Тогда они смогут это использовать на суде против тебя. Если это не вышло из твоих уст, тогда они смогут это использовать против тебя. Я говорю, но это же правда, но это твоя правда. Но это станет их не уже правдой, когда ты скажешь. Непонятно вам? Если ты скажешь своими устами, ты пойман, ты будешь осужден, ты уже все связан твоими словами. Уловлен словами уст твоих. Поэтому говорят, допустим, что ты, допустим, женился на Ане. Это говорят. Ты сказал. Это то, что Иисус говорит им. Вы говорите. Они говорят. А что ты скажешь? Ты можешь сказать, а я женился, но не на Ане. Тогда это уже не ты. Тебе уже не смогут цитировать, что ты женился на Ане. Слова убили Иисуса, свидетельства. Почему до того, как его распяли, они постоянно у него спрашивают, ты скажи, это ты сказал, что ты царь Иудеев, это ты сказал, что ты разрушишь храм, ты сказал, что ты самый. Как только что он ответит положительно, вот его словами уст начинают его осудить. Но пока он молчит, пока... Тем более то, что ты не знаешь. Тем более то, что ты не знаешь. Вот некоторые люди из церкви, из нашей церкви, меня ко мне осуждают меня и говорят, пастор, почему вы сказали, что Сафонов не пастор церкви Спасительства Божьей? Я говорю, это правда. Другое дело, что люди его называют пастором, но не пастор. Он был лидером молодежи. Пастором над ним был, как его, Эдуард Белаус. Но он не пастор. Потому что тогда журналисты, что они делают? Потому что он не рукоположен как пастор, он рукоположен как лидер, служитель. Это совсем другое дело. Но чтобы журналисты говорят, это пастор, если только мы скажем, что это пастор, как народы говорят, это же неправда. И ты сам это скажешь, все уловлем слова свои. Но люди, которые не думают, не разбираются в церкви, они говорят, я ухожу из церкви. Почему? А пастор Сандей сказал, что Сафонов не пастор церкви, пастор Божий, пастор солгал. Он сам даже не в курсе, пастор ли он или пастор. Только потому, что люди так говорят. Он уже считает. Почему ты считаешь, что именно пастор солгал? Почему ты не поговоришь с пастором один на один? Задашь ему вопрос. Видите, да? Оказывается, это пастор говорит правду. Он не был пастором, он был лидером. Потому что оказывается, что органы хотели делать. Если бы он был пастором, это бы приложили к делу, что посмотрите, чем пасторя этой церкви занимается, поэтому она незаконная церковь. Слова. А кто-то уже пошел, сказал, что пастор. Пока мы не подтвердили, что не был пастор молодежи, это совсем другой человек. Хотя люди, молодежь между собой используют это слово, пастор, потому что для них он как авторитет, как пастор между собой, но не рукоположенный пастор Спасительства Божьего. Видите разницу? Это то же самое, как один человек, один из наших пасторов здесь, пошел и говорит людям, дай мне то, ты должен мне дать, и не задавай вопрос. Я пастор церкви Спасительства Божьей, самая крупная евангельская пастор, самая крупная церковь в Европе.
Я пастор. Он 10 или 20 пастор. И говорит, то, что я даже не могу говорить. Сделай мне то. Почему? Я пастор самой крупной церкви. А пастор Сандей где? Видите, некоторые люди слова свои будут осуждены и так далее. Слова. Кто-то говорил, пастор, я ушел из этой церкви. Почему? Потому что с этой ситуацией с Кенским пастор неправду говорит. Что он сказал? Пастор сказал, что он не имеет никакого отношения к созданию, управлению и с финансами King's Capital. Это правда или неправда? А они не знают. Нет, я не слышал. Я просто слышал, что пастор говорит, что я ничего не говорю, я ничего не знаю. Нет. Пастор говорит, что я не имею отношения к созданию, управлению и финансами. А кто-то говорит, пастор, как пастор может говорить, что он не знает об этом? Он не сказал, что он не знает. И все, которые приходят, которые написали заявление, да, которые теперь попали в эту кружку, они пошли в церковь и говорят, я пришел сюда писать, потому что пастор лжет. Пастор говорит, что я не имею отношения. А на самом деле он же представлял этих людей здесь, он же дал им слово. А потом документы, адвокат сейчас приносит, что пастор сказал. Он говорит, я не имею никакого отношения к созданию, управлению и финансами. Он не говорит, что он не имеет, он не знает, или он не говорит, или он не знает, он не имеет отношения. Совсем другое дело. Но видите, как люди слышат. Словами твоими будешь осужден или оправдан. То есть уроки Пасхи. Мы с вами должны быть осторожны. Теперь их уже будут судить за их слова. Потому что ты пошел, написал на человека, ты даже не выслушал, что он сказал до конца. Ты даже не понял, почему он сказал то, что он сказал. А это не заведомая ложь. Для них это как правда. Они думают, что это правда. Они говорят, как это пастор говорит, что они имеют отношение. Конечно, имеет отношение, даже потому, что люди из церкви вложили туда. Конечно, имеет отношение, если даже людей представляли на сцену, говорил об этом. Но что говорил, это совсем другое дело. Видите, да, в чем суть? Поэтому будьте осторожны в этой ситуации и в этой тяжелой ситуации для всех. Пускай уроки Пасхи будут для нас уроком. Уроком того, чтобы мы не стали братоубийствами через нашу случайную праведность. И чтобы мы не распинали, не убивали братьев через наши слова или лжесвидетельства. Хотя мы думали, что это правда, мы говорим, или это что-то, но оказывается, это может быть лжесвидетельство. Дьявол может это использовать против нас. Но он молчал и не отвечал ничего, 61 стих. Опять первосвященник спросил его и сказал ему, ты ли Христос, сын благословенного? Иисус отвечал, я. И только тогда они смогли его убить. Пока он не скажет своими устами, ничего не смогли делать. И вы узрите сына человеческого, сидящего одесную силы, грядящего на облака небесные. Почему Иисус смог пойти на крест, несмотря на то, что он знал, что это будет больно и неприятно? Он сказал, я иду на крест, но вы увидите сына человеческого, грядящего на облака. Он уже видел конец этого всего. Но понятно, нет? Видите, его еще не распяли, он уже увидел концовку. Сын человеческий будет градить на облака. И вы все, которые сейчас его обвиняете, которые сейчас его убиваете, вы будете свидетелями моей славы, моего явления. Сын Божий явится на облака, и вся земля склонится перед ним. Урок Пасхи. Что это значит? Идите брать ответственность за те ситуации. Идите на свой крест. Идите на свою Голгофу, зная, что будет воскресение. Будет явление. Он понимает, что будет воскресение. Идите, берите ответственность. Не юлите, не
Говорите на другого, не спихивайте на других людей. Это не человеческие вещи. Возьмите ответственность. И я вижу, как это происходит вокруг. Братья и сестры, допустим, есть сестры, братья из наших, да, бизнесмены, которые тоже брали кредит. Вы слышали, наверное, ситуацию. Люди брали кредит, да? Но они брали как там инвестиции. И сейчас из-за проблемы, кризис в стране, они не могут возвращать проценты, да, каждый раз. И что наши люди делают? Чтобы вы стали людьми. Это все касается нас. Наши люди верующие. Теперь что они делают? Идут к этим братьям, бизнесменам, берут их за горло и говорят: я напишу на тебе милицию, заявление напишу, посажу. Начинают угрожать их, бандитов верующих, милиционеров, милиции. Как будто этот человек виновный, или виноват, или криминал. Но истина же в другом. Мы это понимаем, истину в чем. Истина заключается в том, что когда ты нуждался, ты сам обратился к нему. Как человек, который мог тебе помочь заработать, потому что ты сам мозгами не мог это сделать. Обратился к этому человеку, ты, наверное, умолял, наверное, упросил. Тот пошел на свой риск и, как там, и страх. Пошел, чтобы тебе помочь. А теперь ты его, ты за горло держишь. Что он такой бандит? Это потому что мы не выучили уроки Пасхи. Первый урок Пасхи, Иисус видел крест. Он брал ответственность за свой крест. Нежелание наше брать ответственность за свой. Я тебе потерял квартиру. Мне же банки мне рассыл. Все такие ситуации. Его тоже. Он тоже потерял квартиру. И он тоже это самое. Но пониманием же. Это человек не зло тебе хотел делать. Это человек не грабить тебе хотел. Он наоборот помочь хотел тебе. Наоборот тебе зарабатывал деньги, когда ты не мог. Больше того. Многие из этих, которые теперь держат за горло, уже сами кушали от этого человека. Протяжение полугода, протяжение года, некоторые протяжение 1,5 года получали проценты его, кушали за его счет, ездят за его счет на машинах, живут в квартире в ремонте за его счет. И теперь забили все это. Ну, Боже мой, где мы? То мы. Где наша голова? Где наш мысль? Неужели деньги, корысть, довело нас до того, что мы отрекаемся от человечности, от ценности? То мы есть. Надо всегда иметь понимание. Это человек взял тебя на работу, помогал тебе в свое время. И теперь ты его держишь, делаешь из него преступника. Это нехорошо. И постоянно у меня каждый день есть такие случаи, истории. Одно случай. Кто-то взял на работу другого. Платил, плавно платил. Но кризис наступил. И 1 месяц, даже меньше месяца, полмесяца не платили. Такой же скандал на эту голову это сделали. Я говорю, вот это порядочность. Иисус видел, что да, крест это неприятность. Да, будет больно. Да, будет позор. Да, он кое-что потеряет. Но он понимает, что ответственность за проблему, за ситуацию. Он брал ответственность.
за Его крест. Пошел в Иерусалим. Как будет, так и будет. Либо мы вместе утонем, либо мы вместе поднимемся. Но иногда, когда ты видишь, кем люди становятся, мы, верующие люди, становятся как звери. Я не знаю, если кто-то из вас с этим сталкивался, то, что я сейчас говорю. Но такие вещи происходят у нас. И этот человек начинает понимать, что, оказывается, помогать другим наказуемо. Или как это? Инициатива, не только инициатива. Инициатива наказуема, оказывается. Желание помочь другим, оказывается, делать добро наказуемо. Мотив, надо смотреть, мотив сердца этого человека не было аграбить. Мотив его сердца было помочь. Теперь время пришло тебе ему помочь. Теперь наше время ему понять и помочь. Как тебе помочь? Как нам выйти из этой ситуации? Давайте вместе веруем. Давай вместе думаем. Давай мы тебе поможем. Но некоторые даже не только не берут ответственность за свой крест. Некоторые идут дальше. Свидетельства пишут. Как с Иисусом. Словами Иисус был распят и убит и уничтожен. Дай Бог, чтобы это не были твоими словами. Пусть твои слова не убьют праведника. Кто-то скажет, не, я на пастора Сандеджи ничего не писал. Но ты пишешь на сына Авраама. На дочку Авраама. Ты на кого-то пишешь, ты кого-то распинаешь. Я не Иисуса распинал, какая разница? Ты зато живого человека распинаешь. Твоими словами ты будешь либо оправданы, либо осуждены. Спасибо. Уроки Пасхи. И третий. Я праведный. Я же никого не кину. Это он кинул. Праведность. Это именно эти святые, священники распяли его. Твоя праведность, когда она слишком становится большой, она иногда приводит к убийству. То есть твоя праведность настолько великая, что ты начинаешь уже другого уничтожить, потому что он неправедный. Но кто ты такой, чтобы осудить другого раба? Давайте преклоним голову, будем молиться. Что Господь, кому-то из нас надо каяться. Надо просто просить Бога прощения. Говорит, Господь, измени меня. Сделай, чтобы я имел правильное сердце, правильное отношение. Избавь меня, Господь.